на мягких диванах. Не все ногой двери распахивают, бывает отмычкой скребут, иные железом замок отжимают, а многие пламенем жгут. Зачем стучать и разговаривать? Зачем ключи подпирать? Если взломать намного проще, огнем можно все сожрать. Так думают те, которые крепко на мягких диванах сидят. Так мыслят те, которые ближе к курантам хотят стоять. Еще одно стихотворение в тишине холопом страны. Хлесткий поток нарастающего жарева ко мне приходит от холопов страны. Четкие ответы пишу знаючи, они в поклонах рождены. Кости с коленей торчат, их презренно ползают. Забыли правильность слов. Они на четвереньках уже долгое время. Ходят с ревом, как стадо ослов. Взяли бы, шапки запрокинули на бок, как это могли казаки. Шашки на гайке поверх седел и примкнули свои штыки. Так нет же, хотят копаться в несуразном. С Богом хотят быть заодно, а сами реплики не могут молвить, бьют только в страхе царю челом. Пир во время чумы. Пир во время чумы. Зрелище не из приятных. Праздники в тяжелые дни. Развлечения для богатых. Те, кто живут поодаль от нищеты и народа, те не знают проблем. Не слышат голос Бога. В дворцах, палатах каменных идет постоянно гульба. В шелках с изумрудами в перске беснуется в плясе орда. Сначала данью обложат, соскребут с нации пот, потом считают доходы и заливают свой рот. В пасть себе тянут жирное, съедобное мясо страны. Желудок их постоянно работает как часы. Все механизмы отлажены. Артынские ярлыки уже ханом расписаны на каждом клочке земли. Стоны от боли, хребты опаленные, конечности грудой лежат. Хирурги спасают народ от рутины, которая косит солдат. Пули, как дуры, летают молнии, слышат только лишь писк. Потом голосят предсмертные крики, а дальше в агонии хрип. Зачем нам война? Мы люди мирные, как ни крути, но порой. Смотрители, властные комплексы скрыты, топят в крови людской. Красный террор. Красный террор и звезды на груди не заслужены. Обозы зерном от конфискации отобранные. Составы в снега, голодные лица ссыльные, ушедшие к Всевышнему в подземках невинные. Чай в стакане, бутерброды мясные, а рядом папки расстрельные. Узлы в дорогу вещевые, без табличек, кресты безымянные. На костях застройки монументальные, спины от труда лопнутые, нервы жженые и подавленные, судьбы комитетов изгублены. Так красный террор делал врезки запрещенные, пугал плакатами и смертью движения крепкие и мореные. Адскими словами приманивал тела безвольные, под покровом ночи забирал речи крамольные. Это так было, это так есть и в года современные, только меняются обозначения властные. Но по итогам и по смыслу они сходны, кровоточащие, неисправимые и поганые. Микрофон, каждое выступление, которое мы проводим, у нас есть такой блок. Кто-то желает прочитать какие-либо стихи? Константин? Я, конечно, не стояла так на сцене Маяковский. Я сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Увидел яркую на гребне студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зовы новых губ. А вы, Ноктюрн, сыграть смогли бы на флейте восточных труб? Спасибо! Сергей Есенин, я усталым еще таки не был.
Я усталым еще таким не был. В эту серую морось и слизь мне приснилось рязанское небо и моя непристойная жизнь. Много женщин меня любили, да и я любил не одну. Не от этой темная сила приучила меня к вину. Бесконечные пьяные ночи и в разгуле тоска не вперед. Не с того ли глаза мне точат, словно синие листья черви. Не важна мне ничья измена, и не радует легкость побед тех волос. Золотое сено превращается в серый цвет, превращается в пепел и воду, когда цедит осенняя муть. Мне не жаль вас, прошедшие годы. Ничего не хочу вернуть. Спасибо. Вшивые создания этого мира, кровь сосете у граждан открыто. Вам приятно, когда есть полная тара и глотаете жизнь? Приятно. Вы безбожники со щитами охальники. Вы не нюхаете деньги откатные. Ваша жизнь как стоки пахучие, быстро текущие в нос всем, смердящие. Сами не можете поделиться своим, а в казино тратите грабленное. Вы восхищаетесь пузом большим и подтягиваете вино красное. Яхты, дома, участки огромные, дворцы, гастарбайтеры, камины мраморные. Вам не хватает кровопийцы властной, суммы месячной, судьбинушки горестной. Умойтесь бумагами, вдоволь казенными, и подтирайте ими себя. Но культура андеграундная будет вам как правда в глаза. Андрей, сделай микрофон. Вот так слышно. Я, конечно, не поэт, но так, какие-то свои мысли, так случилось. Муза меня посетила, я просто снимать устали, да? Небольшое. Если, конечно, что-нибудь забуду, извините, я волнуюсь. Сколько поэтами было написано витиеватых серебряных фраз. Это было давно, не теперь и не сейчас. Мне осталось безмолвно смотреть на хрустальную нежность росы, собирая обрывочно мысли в ту высь, где навечно останемся мы. Или друг друга, ни ты, ни я. И по чьей-то неведомой воле так случилось. Ты не мой, я не твоя. А если бы что-то и было, то страдания и сердечная боль маленького принца, погасшими звездами глаз, все это бы остановило, а может и нет. Лео Рема. Рема – это следующая ступень, а сейчас Лео Рема. Жизнь – это тест, болезнь – протест. Протест тому, чему и что противно очень. Противен тот продукт, который просто-напросто испорчен очень. Жизнь сотворяет чудеса, творит природа. Протест, он возникает лишь тогда, когда ортодоксальность алогичного ума творит и в дурость превращает чудесные деяния Творца. Звезд, миллиарды прав, а истина одна. Ты, я, человек, деяние Творца. Благодарю. Рано мы встаем, громко сторожа зовем. Сторож, сторож, поскорей, выходи кормить зверей. Вышел сторож из сторожки, подметает он дорожки. Курит трубку у ворот, нам обедать не дают. Долго-долго у решетки мы сидим, разинув глотки. Знаем об одном, что обед для нас готов. За обедом, не болтаем мы с соседом. Что там забыла? И живем. Это трудная работа, щеки лоснятся от пота.
После пищи нужен сон. Поклонившись, дремлет слон. Показав себя народу, бегемот уходит в воду. Только ослик и верблюд принимаются за труд. А по кругу по площадке белогривые лошадки скачут рядом и кругом, машут челкой и хвостом. Ну вот наступает прохлада, чужие уходят из сада. Чуть там про огни, и мы остаемся одни. Но моя трехлетняя дочь намного лучше читает стихотворение, как бы я постоянно просто забываю. Еще могу, нам еще стихотворение слой. Дали туфельку слону. Взял он туфельку одну и сказал: нужны пошире, и не две, а все 4. Наша Таня громко плачет, но это стихотворение про то, как бы все знают. Уронила в речку мячик, тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик. Еще со времен школы помню письмо Татьяны Книгиной. Оружие, политика скрыта, а есть беспощадный кнут. Люди привыкли лицо чистое тыкать в игольчатый куст. Справиться, стерпим, такое бывало, это нам не впервой. Многих в княжестве похоть сгубила от жажды править страной. Картавые возгласы двигают массы, лидеры невысоки. Метры власти с половиной заставили быть полстраны. Малый рост всегда был опасен, это короткий запал. Пару лет и лысые головы фитиль прицепили к нам. Низкие люди жаждут стать выше, это их и грызет. Вот и взрывает своим желанием добрый, могучий народ. Уже пропиталась отчизна порохом, хлопки везде слышны. Это души людей прощаются на минном поле страны. Вы серпами нас рвали зубчатыми, оставляя дышать под землей. Молотили нас кувалдами, разбивая жилы и кость. Вы заставили красное знамя развиваться над страной. В этом ярком цвете радости мы тонули, не цепляясь рукой. Бесполезно было карабкаться или громко говорить. Нас канавам поголовно ставили и мешали, как навозную жуть. Вы лежите в своих хранилищах, вам там свет вообще не мил. Ваши души прошли чистилище. Сатана вас поглотил. Скорбящие больше не могут смотреть на тлеющий труп. Видящие все запомнят, как разложился народ. У нас в стране падалью пахло везде кругом. Да еще государство совало мух во всем. Власть свои личинки откладывает везде. С кукол выходят демоны и пожирают все. Тебя наблюдая как вепрь, о как же ты можешь сладостно нас подшпорив терпеть. Терпим тебя мы тоже, такая судьба у всех. Тот, кто сидит как подданный, никогда не может взлететь. Что же в короне пишешь метафорами на века? Законы неподобности будут нам в мыслях. Война. Вам доля не революция. Трубите в трубы глашатые, читайте указ царя. Ходите под невольными и ешьте объедки двора. Сидите в подвалах скрючены и зажмурьте глаза. Вам доля не революция. Вам дом псов конура. Хотите быть привязаны и слизки лизать отвар. Все это очень близко. Вам нужен обманный угар. Вся власть народу. Вся власть народу, а не управлением совету. Не этим выскочкам из зарубежья Зимнего дворца. Всем надоело уже жить по властному закону. Зубами лязгать, пережевывать себя. Кому отдали мы корону? Кому ваяли златый трон? Тому, кто предал и забрал зыбучую свободу. Тому, кто в бездержавной сфере в гениальности смешон. Через удавки и расстрелы. Сквозь лагеря и сотни мук мы верили и в партии вступали. Работали, не покладая рук, а нас за это унижали. И вытирали нами в полироле крепкие полы. Верхи давно у всех все отобрали, чтобы видеть сладкие и радужные сны. Не знаем, кто нам сделает пригожим, чтобы не думали, как дальше жить. Я точно знаю, власть порой на демона похожа, которая преуспел в грехах и хочет дьявола любить.
кровавый компот. Запотели стекла от дыхания самодержавного. Брешь повсюду в родной земле, только обрез мяса от лезвия правящего. Нищета и досада, желание в мольбе. Перегонка крови по трубкам широким. С нас качают жидкость, как нефть рекой. Иногда мы сами вены режем, для того, чтобы выпустить симбиотный гной. Пьем свою мы кровь, не чужую. Но для вас мы готовим коктейль, капнем срам народных, ядреную, ядовитую в чашке капель. Отхлебнете вскоре награду, и потом, закативши глаза, принимаете смерть как проказу, отравив собою себя. Было у нас управленцев, много ли сделали они? Государи, цари, судьи перекраивали старье страны, а в итоге по нам прокляты, шли не падая по челам. Если мышцы у нас в шее уставшие, значит головы рубили нам. Мы уже много столетий на плацу эшафоте стоим, кто-то ждет своей боли в смирении, хоть и властью был любим. Есть другие тела, они путают, надрывают даже тогда, когда острый, как бритва, лезвие, в них летит топор палача. Узнаете себя в веревках или молча по нраву ждать? Да не важно, кто вы, мир не может иного дать. Все как сношение злая, посмотрел на себя, что за 6 я создал, в одно мгновение сломал, попускал, отвязал, цвета крови ликовал. Да только увидел, да наказал, так поставили к стене, расстреляли не меня. Эх, блядь. На все смотрел свысока, с башки седого Христа, по лбу ему стучал, по щекам надавал, чтоб, сука, знал и понял, да что увидел, да наказала так звериная шапот, и кто-то вздрогнул, но не я. Эх, блядь. Ну а мне все равно, Богу не в уши, очко с меня как сквозь струя, скользила святая вода, сам на себя показал, по-моему душу насрал. Да кто увидел, да наказал, так только телеграфно закопали не меня. Эх, блядь. Эх, блядь. Эх. Наша Родина изъедена червями. Наши степи пылью пересохли без дождей. Под пеньки срубают древа вековые и сажают в тюрьму без вины. Да за малую оплошность клетка. Те, кто в золоте наверх, кто горбатится, не видя смеха, света, тех казнят или просто превращают в смех. Ненасытные, упрямые сигары заправляют с коньяком наш мир. Не устала еще в чинах ваша печень вырабатывать желтеющую слизь. Окстись, проклятая эпоха! Ты откажись от серебра, не надо больше проливаться крови на сочные зеленые поля. Довольно запахов от трупов, не надо соплями платков. Уже глаза у всех залиты от алчных дел, продажных слов. Из года в год, из века в век нас всех штампуют словно заготовки. И где же наш единственный оплот? Где наше счастье в остановке? Народ не хочет жить как звук, но каждодневно без насилий его втыкают, словно лом в поверхность стали. Посевы земли. Семена разбросали повсюду. И вдруг сыплем свою сущность в толпу. У кого-то зерна гнилые, хоть и сверху красивые они, у других серые малые крохи, но когда прорастут с ядра, то большими и мощными стеблями вверх потянутся, словно скала. Мы все сеем
сеем и сеем. Отношения, мысли, слова. Только кто-то пшеницу сажает, а кому-то крапива, краса. На мире Г-образные бревна от невыносимой тягости народной, и тела с веревки петли, словно мясо на бойне свисали. Дуло дышит, затылок мало, 3 секунды. Спущен курок, только запах паленой плоти. На руках убийцы в рост. Так всегда, когда надо меняться. Так всегда, когда новый уклад все уродуют и ломают. И повсюду болотная гать. Палачи и маски холщовых. Только прорези для глаз. Всем им стыдно за дела очерненных. Вот и прячут лица и взгляд. Неважно, кем живете в опоздании. Неважно, кем являетесь в зачет. Вы делаете то, что вам знакомо. Потом члените собственный урок. Как много-много собирательства души. Когда своею дланью мир собравший, пытаетесь изъять свое. И через пальцы темное пуская. Пусть капает ненужная вода, которая сжигает травы и покосы на скорбном месте, где была война. Поднимутся через год великие погосты. Капли слюны мчатся в бумагу, когда на сцене кричу стихи. Я не могу тихо или робко в этой жизни присевшим идти. Бездну не хочу топтать боязно. Мне надоело уже смотреть на всех физруков, которые в форме. На меня хотят медали надеть. Выше, сильнее, бодрее, быстрее. Мне говорят, докажи, что зверь. Я и доказываю письменами. И на стол кладу свой размер. Немножко театральности внес сегодняшний вечер. Надеюсь на новые встречи. Желаю вам любви, здравия, благополучия и денег побольше, это понятно. Вот. И самое главное, оставайтесь людьми, берегите свою душу. Потому что если ее не будет, значит вы не будете называться